Всем привет! Интересный момент. Все говорят, что на полике есть стук в багажнике. И проблема либо с вот этой штуки, либо вот не работают. В целом, после того, как я долго это мучился, стуки ушли только тогда, когда вот, видите, тут место есть, и где багажник упирается. В этом месте, видите, тут пятно есть. Оно здесь упиралось, а тут вообще никак. Проблема была в чем? Проблема была, что вот эти штуки, они должны как-то ровно быть. Я обшивку снимаю, проверил. Вот это, он как саморез или винт, или как назвать, не знаю. В целом раскручиваем. Видите, у него как будто резьба есть. Нужно его и его одновременно регулировать так, чтобы они упирались на вот своих местах. После того, как вы это сделаете, у вас стуки абсолютно исчезнут. Сейчас его сделаю обратно на месте своем. Вот. Ага. Так. Вот и все.